Вас, шановні житомиряни. В ефірі програма приїхали у студії Житомир .Инфо». І Сьогоднішніми нашими гостями є учасники театру Тіней Теоліс. Вітаю вас у Житомирі. І одразу перше запитання, чому сьогодні приїхали до нашого міста. Я можу сказати, що по научительним просьбам міста Житомира, на жаль, не попали в прошлому разу, 22 марта, в город Житомир, іменно в драмкеатр. Попомажіть з просьбам, театр «Тіні і Теоліс» виступає сьогодні на 19.00. Mm -hmm. І бажання, скажімо так, глядачів побачити хорошу, хорошу постановку і великолепне шоу. От і було, скажімо так, от, і виповненням даного желання. Mm -hmm. Тобто глядачі захотіли, щоб yeah. іще на біс, так сказати, викликали mm -hmm. в Дожитомирі. А, якщо я не помиляюсь, то взагалі театр тіней, це, ну, я класичний театр, а театр тіней є не надто поширеним видом мистецтва. Я, чи, чи я помиляюся? Ні, абсолютно не розвито. Тобто ну, ви є таким, ну, започатковуєте це? Ну, сложно сказати, що ми починателі. Все, хто там десь починає, може бути в Україні, можна говорити по поводу починання. Ну, також паралельно є ще інші театри тіней. Хто чим займається? Скажите, а как готовитесь до своих постановок? Как ну, вот, як, як сам проходит подготовка? Это ну, какая-то раскадровка, как там, при, при, ну, припустим, в фильмах? А, да нет, на самом деле музыку услышал прикольно, картинку увидел в голове. Вдохновило? И начал. Главное дело за что-то зацепиться. А оно одно mm. за другое хватается и так вот, как снежный ком что делать людям, которые, вот, припустимо, хотят там, взять участие, хотят быть участниками театра? Чи есть какие-то, специальные курсы, мастер-классы, быть, вы мастер-классы даете? Мы в ближайшее время собираемся давать своего рода мастер-классы. Скорее всего, это э, речь идет именно о создании детской школы, где будем расти для себя подрастающее поколение, именно профессионалов того уровня, который необходим для театра. Но если говорить о реалиях сегодняшнего дня, то какой-то специальной подготовки или какого-то образования совершенно не требуется точнее образование не требуется а подготовка требуется это должен быть если говорить уже о каких-то стандартах либо танцующий акробат либо с акробатической подготовкой танцор да вот это наверное какой-то такой либо поющий финансист это да, это тоже вариант тоже такие люди нам нужны. Да. Ну, ну, взагалі, от просто людина, якщо, якщо, ну, просто, люди просто, побачил и подумал, мне хочется, это моє. вот. Чему, чему, подготовиться? в принципе? если хочется, то это его точно. Это однозначно, и это чуть ли не основной критерий. В первую очередь, он должен хотеть. Знаете, всегда человек мотивирован, если он это искренне сам желает. Вот. вопрос уже его финансовой мотивации и развития в театре, это уже, это уже второе. На самом деле первично в первую очередь его желания и стремления, ну и рост, потому что театр постоянно растет, коллектив усложняется и постановки. И, например, то шоу, которое Житомир видел 22 марта, mm -hmm. уже сейчас шоу немножко отличается, оно уже выросло и в своем уровне, и в уровне исполнения, и где-то в категории сложности тоже. Це я розумію, так як і, в принципі, ну, як і взагалі в класичному театрі, не буває двох однакових вистав. так? Да. Абсолютно не буває. Угу. А, скажіть, в проєкті хоробрі серця на «1 плюс 1 а, була ваша постановка, можна було побачити, глядачі дивилися а, постановка Крик душі України. А, розкажіть, як з'явилася ідея і що цією постановкою ви саме хотіли донести до глядача? Тобто? Насамділі ніхто не хотів цю постановку ізначально Я кричал и упирался, я не хочу делать про войну ничего. И тем более не планировали даже. Нас просто поставили перед фактом, Мы как раз ехали в Италию. Ну, что вести? Ну, покажите номер, которого не было еще. Хотя были утверждены другие номера, два номера, которые будут показываться. Но за три дня до этого все-таки продюсеры изъявили желание э, показать что-либо другое. Так, слегка намекнули, у вас только интересно, но в стране происходит. Да, и э, тут уже ситуация была такова, что когда у тебя нет времени думать, раздумывать, э, что-то изобретать, остается делать только то, что успеваешь. Да? И, в общем-то, чисто на эмоциях, быстро, без обдумывания, фактически за три дня появился этот номер в Италии. А уже в храбром сердце это был уже как результат всплеска mm -hmm. просмотров в интернете, телевидение обратило на нас внимание и начали приглашать. Одна из программ, которая нас пригласила Храброе сердце. Mm -hmm. вот. Так что вот именно так появился номер. Номер об Украине появился в Италии и абсолютно неожиданно даже для нас. Mm -hmm. ну, Взагали, э, беру в уваги, там ваши поездки за кордон, вашу световую славу. Э, чи, Багато э, артистів, багато э, співаків, танцю... танцюристів займається благодійністю. Так? А чи є у вас участі в каких благодійних благодейных концертах? Да, конечно, такой опыт есть. Вот. Но важно, я бы даже больше хотел сказать не о том опыте, который есть, а о том, что мы планируем и как планируем свое развитие в этом направлении. Потому что ни для кого не секрет, а те, кто сталкивался и те, кто об этом только... слышал что в этой области и скажем так в области благотворительных каких-то мероприятий очень много э, тоже своих нечестных каких-то игроков mm -hmm. и мы всегда уделяем внимание для того большое внимание чтобы э, максимально знать куда будут уходить эти деньги после концерта или кто те люди которых просят чтобы сидели в зале непосредственно, то есть, ну когда речь идет о детях, инвалидах там, или еще о ком-то, да, конечно же, мы узнаем очень много информации. И за последнее время, столкнувшись с огромным количеством, в общем-то, как честных людей, также и, в общем-то, откровенно сказать, мошенников, мы, в общем-то, пришли к такому выводу, что э, мы будем практиковать, скорее всего, э, такие шоу, которое будет непосредственно сниматься, и его можно будет увидеть в интернете за определенную, mm -hmm. допустим, плату. А да? yeah. эти деньги будут непосредственно попадать на счет уже конкретных э, фондов, которые реально э, уже промониторен, уже доказали, как говорится, свою честность, э, mm -hmm. продуктивность, я не знаю, там, искренность в своих действиях. Э, мы считаем, что это наиболее правильный способ, чтобы отсечь всяческим образом проход денег из одних в руки в другие, в третьи, в четвертые, да? mm -hmm. вот, чтобы они сразу попадали туда, куда нужно. А мы для этого всего лишь покажем свое творчество, а люди его увидят. Вот и все. Mm -hmm. Продолжу читать там поколения. Насколько я разумею, э, и ну, мы знаем, что в Житомире ряде продюсерская студия Силуэт. Да, да. А, да Совсем с недавнего времени такая есть. Да. Mm -hmm. Расскажите, а как выникла такая идея, сделать такую ну, представительство театра тіне, и в целом какие на майбутне там планы, какая будет деятельность? А, на самом деле это была идея очень давно, еще когда мы начинали только. Буквально прошел год, мы так и думали, вот, что в дальнейшем, когда мы вырастем в юридическую структуру mm -hmm. большую, мы будем называться, как бы, ну типа творческое объединение силуэт. А именно поэтому основной наш продукт театр и Теолюс, то что mm -hmm. читается наоборот, такая была как бы идея. Но мы еще как-то замотались за работой и так далее. И вдруг точно с точностью такой же идеи, уже потом, когда нас начали приглашать на сольные концерты, mm. обратился как раз один из житомирских продюсеров, Григорий Лебедь, с таким предложением. То есть в данном случае это была его непосредственная инициатива, его предложение. И он предоставил как бы план определенный, чем бы, как он видит вообще развитие этого проекта. Mm -hmm. Он нам показался достаточно интересным, перспективным. И в первую очередь, конечно, то, чем оно будет заниматься, это развитием, наверное, компании в стратегическом каком-то смысле ее популяризации, ее, э, скажем так, развитием развитие не просто как театра теней, а развитием бренда. Mm -hmm. а, а так как у нас уже зарегистрирована торговая международная марка, э, наше развитие будет проходить во, во многих направлениях, не только в творческих, но и в коммерческих тоже. Может быть, в первую очередь для того, чтобы воспитывать тех же детей и воспитывать их не только в Киеве, в столице. Mm -hmm. Вот. А чтобы такие школы постепенно открывались и в других городах, и в областных центрах. Потому что, знаете, как вот любая страна имеет определенный свой потенциал и свою репутацию. Вот есть страны, которые себя зарекомендовали как конкретно вот мозги, там, лучшие программисты из этой страны. Да? Или там еще что-то. Украина давно уже как бы в Европе зарекомендовала себя, да и в мире, как большой, э, э, скажем так, плацдарм для подготовки творческих людей. Вот. Потому что если мы посмотрим, кто работает в Цирке Дюсалей, то вы удивитесь, может быть, или, может быть, зрители могут удивиться, что половина людей там ⁇ это наши соотечественники, которые прославляют, как говорится, этот вот замечательный цирк. цирк. Да, этот цирк. Вот, который на сегодняшний день является номером один в мире, можно сказать, да? и в нем знает, наверное, каждый. И, может быть, некоторые даже слово дюсалью знают раньше, чем слово церк. Вот. Поэтому мы хотим м, эту тенденцию украинскую, как говорится, поддержать, развить. И, в общем-то, э, этот жанр имеет большие перспективы для того, чтобы расти и развиваться еще многие-многие годы. Этот проект не на 10 лет. Я уверен, что даже когда уже вот, как-то грустном, да, вот, например, даже и нас не станет, а проект бы жил. Вот это как бы, может быть, и для этого это делается. И в этом смысле филиалы и именно такие представительства, вот, которым мы сейчас на данный момент будет как раз э, Григорий Лебедь и как бы руководить и развивать это направление. Их роль вот именно в этом развитии очень огромна. Ну, я вам, конечно, благодарю. Дякую, что дякую, mm -hmm. завітали, нашли час перед выступлением, до нас И сейчас вы имеете возможность можливість к до пригласить их на ваш выступ, чтобы щоб... те, кто хотел, чтобы ТВЛС приехал еще раз, чтобы они обязательно завітали на ваш концерт. Mm -hmm. Ну, тогда, скажем так. Вы хотели, чтобы мы приехали? Мы приехали. А теперь я хочу увидеть Аншлаг. И ваши улыбки. Я вам еще раз надзвичайно дякую. На этом будем завершивать. С вами была программа «Проехали». Залишайтесь на Житомир.Инфо.